Всем привет, народ! Ой, блин, что ты ржешь, а? Ржикон, блин! Всем привет, народ! Это канал Школа Сталк, и это очередное видео. В этот раз мы поедем в воистину большую заброшку. Потому что она реально большая. Но проблема в том, что он... Да что ты ржешь? Все нормально начиналось. Всем привет, народ! Это канал... Что ты ржешь, блин? Я обосрался! Я покакал! Да что давай нормально снимать?